Ребят, закончили квартиру в Доброгороде. Посмотрите, как красиво получилось. Здесь санузел у нас, душевая зона. Полностью с разуклоночкой сделано, красиво. Все. Дальше у нас спальня. Обратите внимание, здесь даже звук меняется. Здесь шумоизоляция сделана на стенах. Красивые обои, такие вот под декоративку. Двери с черной алюминиевой кромкой. Кухня-гостиная. Тоже обои симпатичные очень. Вот здесь кухонный гарнитур ждем мы. И балкон. Здесь декоративная штукатурка, карта мира сделана. В принципе, все. Ремонт по этой квартире закончен. Сейчас осталась только установка мебели. Поэтому, ребят, оставайтесь на уровне, оставайтесь вместе с нами. Ждем ваших звонков.